Владимир Владимирович, вы активно да. занимаетесь спортом. По утрам пробежки на Васильковском стадионе «Кристалл». Скажите, что здесь происходит? Почему с каждым божьим днем этот стадион все более и более неприглядном состоянии? Куда смотрит его директор, товарищ Нередько, вернее, господин Нередько, который совмещает должность депутата городского совета с директором этого стадиона? Что здесь творится? Да, сколько я себе помню, Васильковский коммунальный стадион «Кристалл» Вот, он был вот в таком вот состоянии неприглядном. Сейчас мы видим, он еще в хужем состоянии, потому что забор свален. Вот. Это же не первый день уже? Да, далеко не первый день. После того, как здесь были съемки известного фильма Матч из безруковым в главной роли. Вот. Они, значит, испоганили верхнюю беговую дорожку, полкилометровую. По ней вообще невозможно бегать. Нижняя дорожка тоже в отвратительном состоянии. Я не знаю, куда деваются те средства, которые выделились на э, модернизацию. Но у нас есть решение 450 тысяч. Почти полмиллиона гривен было выделено еще за, э, скажем так... Э, директору этого стадиона Нредько, который ну, должен был за эти деньги что-то здесь ну, сделать. Наверное, за 400 тысяч гривен здесь можно было, по крайней мере, новый стадион у, убрать сорняки да, и поставить, и поставить новый забор. Как мы, как мы видим, ничего этого нет. Куда они не деваются, эти средства, непонятно. Давайте пройдем по стадиону, посмотрим, ну, да. где что там испохабили и что за последнее время сделали. Вот, посмотрите на деятельность господина Наречка. Это нельзя было поправить или хотя бы доски поубирать с гвоздями, которые вот тут вот торчат. Не дай бог дети ногой наступят. Но это, это, же, это же кошмар. Это своими силами можно было бы уже как-то что-то сделать. И чем дальше, тем хуже. Этот забор все валится и валится. Там вообще даже уже досок нету, смотрю. Помнится, господин Ныредько обещал за выделенные деньги поставить здесь ледовый стадион. Ну вот, вот он, ледовый стадион. Вот это ледовый за, стадион? Залатанный в дырах, да. Какие-то будки стоят деревянные. Ага. Вот это он, наверное... Что это за будка такая? Вот куда ушли 450 тысяч. Давайте пройдем. Глянем. Бор, конечно. Турники ровненькие. Нижнюю беговую дорожку, что нельзя привести в нормальное надлежащее состояние. Никому это ж не надо. биевая дорожка 400 метров верхняя 500 метров вот в каком она сейчас состоянии так я смотрю там на скамейках выдирали даже эти самые э, деревянное покрытие то которое на нем было и никто не собирается его восстанавливать наверное полмиллиона гривен мало для того чтобы скамейки привести в божический вид и повырывать хотя бы вон траву вот посмотрите до какого состояния довел господин миредько Васильковский стадион кристалл Вот он плод деятельности нашего директора. Он же депутат. Это нельзя было поднять вопрос для того, чтобы здесь порядок не вести, траву повырывать. А куча на беговых дорожках, это как называется? Вот это на субботнике красили, я здесь снимал самое интересное, что с того времени скамеек здесь не прибавилось. Как их не было, так и нет. Хорошо хоть на субботнике покрасили в желтый до да синий цвет. тут повырывали даже... Остались после съемок фильма «Матч». Вот тут вот были сняты, я смотрю, даже щиты вырываны Вот это вот осталось, да? Вот эта конструкция, да, съемок фильма «Матч». Вот. Вот тут флаги стольки, стояли. Да, это все делает неудобство при занятиях беговыми видами спорта. Вот так. Вот это вот, да? Да. Что, что со всем этим делать? Либо пускай либо пускай добавляют сектора сюда, в принципе, это подходит. Либо так пускай... Вы посмотрите, убирают. какое качество. Оно уже сейчас сыпется. Тут же. Вот это была беговая дорожка, да, верхняя? Это была верхняя беговая дорожка, да. Вот Полкилометровая. Это... Вот она верхняя беговая дорожка. А он и господин Нерадька собственной персоной. Это тот, который поддерживал фашистов, да, Масичука, за Шпару. Угу. Вот это верхняя беговая дорожка А мы верхнюю беговую дорожку снимаем Ту, которая осталась еще со времени Снятия фильма Матч Полукилометровую, по которой должны люди бегать Тут почему-то ничего не движется Вот хотим узнать, в чем проблема Финансирования, наверное, не хватает? Не питание. Наверное, говорю, керриористы не такие, как ты. И помощники не такие, ты. Что-что? Ну, я на помощники слабее говорят. ты же приходишь, тихо снимаешь, не можешь помогать. Да нет, ну можем. Мы хотели узнать, куда делось 450 тысяч, которые были выделены на реконструкцию стадиона. Что за это время сделано? Вы можете как директор сказать? Конечно, можем. Только я кому буду говорить? Так скажите, пожалуйста. Скажу. Только на основании чего я тебе должен сказать? Посвящение покажите мне, пожалуйста. Пожалуйста. Вистики. Так. Можно узнать, вы е там правде сильно мало. Конечно, конечно. Вы можете позвонить. Номер телефона. Конечно, сейчас дам. Вы, вы сначала ответьте на вопрос, Нет, Спочатку я, я буду да. Цей... на, Звоните в, в редакцию. удостоверились. Номер телефона. Звоните в редакцию. Номер телефона. Звоните в редакцию. Посмотрите, я вас найду да. сейчас номер. Хорошо. Вот позвоните, приходите, а мы пока пиговую дорожку поснимаем. Не, снимайте, ехать. Да. Просто, насколько я знаю, вы не е корреспондентом какой -то Да информации. что вы говорите, да? Это вы так считаете, я так не считаю. Я вы думаю, позвоните, а потом еще это, придется это, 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 вам извиняться. Пензапад, да. просто... А мы сейчас беговую дорожку за 450 да, тысяч гривен снимем. Ну, вы не, вы не Я не прав, да? А если, где она поделается? Если вы эту информацию... Это правда, то, что 450... А сколько? А 300 тысяч было выделено на перекрытие крыши и на утепление. И что сделано? Но если вы слепеньки, то... За 300 тысяч что сделано, скажите? Ну, вы сбачите, говорю, пресса перекрыта. Это вот вы имеете есть? крышу вот туда? Да. А где тот ледовый стадион, о котором вы говорили, должен был вот там, за порушенным забором? Еще раз. Вы говорили, я тот раз снимал, что там будет ледовый стадион, вот там, где забор лежит разрушенный. Ледовый стадион, я оказал, что будет? Да. Игорь, вы, наверное, путаете. У вас не, ну когда вот здесь чуть -чуть. был субботник, я снимал, вы сказали, да. что там за забором будет ледовый стадион. Ну, ледового я не сказал, у вас, наверное, а в памяти что-то. Если вы поднимете это видео и покажете, а вы, что там наверное, должно вы, быть? Вы, наверное, чуть-чуть здесь потерялись. Я сказал, что там будет парк, который будет приеденный и футбольное поле. Футбольное поле оно есть. Правильно? То, вот то футбольное поле И пинбольное мы хотели там сделать, но так как это Федерация пинбола отказалась. На данном этапе сейчас там... Денег не хватило на это, да? А причем тут гроши? Ну а для того, чтобы сделать что-нибудь. Нет, вы что -то путаете. Вот вы не знаете информацию, а хотите хоть что сказать. Ну так я пришел У к вам нет? же информация нет. Я не знаю, хочу, чтобы все узнали. Так Я хочу узнать, на каком основании вы хотите узнать. Как простая людина, я вам могу дать. Я як до вас вертаюсь в як настоящее время. время. Если, Если вас снимаете... не устраивает мое Если... посвящение, я до вас вертаюсь как депутата городского совета. Як ну, вы тогда выключите я камеру, могу... будь ласка. Да. Бо... Так вот именно, вы не да. маете права снимать. Как корреспондент вы маете право, а как особисто, вы не можете. Значит, будете. в таком случае я здесь корреспондент Вести Киевщины. Так. Вот номер моего посвящения, номер 135. Послите Значит, я, директора послите, вам даю. Пошлите я запишу. Посмотрите, посмотрите. Послите директор. я, запишу, Фамилию я директора посмотрите. я буду давать депутатский запад по вас. Конечно, давайте. За то, что я снимаю это безобразие, которое вы тут творите. Вы снимаете все. И это правильно делаете, Игорь. Но теки должно быть все законно. Если вы корреспондент настоящий, то настоящий. Я еще раз утверждаю, в присутствии вот здесь, вот Владлена Сергеенко, что я есть корреспондент. Ну я хочу просто записать ваше посвящение. Вы не даете записать. Номер 135. Так запишу. Еще раз вам говорю, зайдите в интернет, посмотрите. Вистики посвящена номер 135. Игорь Гаврилюк. Виталий. Редакция газеты. Пана Игорь, я хочу даже сделать. А ответы я вам не дам, даже без всяких. Однозначно. Официально, Я думаю, что вам еще придется извиняться. А насчет дорожки не хотите уточнить, да, Я хочу, трога? я по вас не обидую, бо я хочу просто узнать, вы, правда есть корреспондент, или нет? Правда. Вы не хотите мне... А это правда, ваш... а правда, что дорожку угровили и не восстановили? Правда. Правда, да? Правда. И это, вы знаете, уже не А на ком это... ответственность лежит за это? Ответственность? Да. Ответственность лежит за часом. Яка, цю а, дорожку, по, по крайней мере, говорю, сама собой разраховывается. На ней надо автоматично давать гроші на капитальный ремонт. За 22 роки, насколько я знаю, ни не был, не, никто не поднимал питание, чтобы его остановить. А И кто выделял это... деньги на строительство вот этого бетонного сооружения под фильм матч? На основании чего они тут были оприходованы? Ну... Залито вот это вот сооружение, которое сейчас разваливается на дорожке. Вот те бетонные кто, железные это, столбы, России, которые стоят. Кто это? Я не могу, бо я не Почему? Знаю. Ну вы же директор? Ну я же не знаю. Кто давал вы как мне директор это... не знаете? Да, монитор. А кто строил, какая доповедали? бригада? А? Какая бригада строила где же? Ну кто-то что проводил? Вы когда здесь проводили вот этот так называемый да. ремонт, кто-то устроил, вас не интересовало как директора, что они здесь делают, на основании чего? Меня интересовало, для того, как это восстанавливается по-новому. То есть вас да. назначили тогда, когда уже это безобразие тут творилось, да? Когда а вы не поднимали документы, не, не смотрели, почему тут такое творится? Поднимаем. А, а как... каждый сессии поднимаем. Я что? Вы, я же вам скики рассказывал, а вы, это только сегодня начали поднимать. Да нет. Вы понимаете, камера она беспристрастна, она снимает то, что есть. Слова остаются словами. Вот вы не верите, что я корреспондент, а я не верю, что вы директор, и не верю, что вы депутат. Ну, бачите. Это... Бачите? Я, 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 с Ой, я могу Сейчас подтвердить свои и посв... слова документально, да, как вы и фальсифицировали выборы. выборы вместе с Моисеичуком, понимаете? А вы начинаете на меня, извините заражение давления, давление, что они есть Я корреспондент. не давлю, я просто хочу, говорю, побачить. Ну хорошо, а хорошо. Вы... Сделайте запись, так, это самое. а мы обратимся и посмотрим, кто из нас есть корреспондент. Это ну, не питание. Спасибо за, за интервью. Не, не хочется даже за мной попрацевать.